Всем привет! Сейчас я вам расскажу про один сальник в автомобиле Volkswagen T4, который не существует в природе. Как я позже узнал, оказывается, такой сальник не выпускается уже с 2011 года. Вот это получается вот такая деталь, куда вставляется вот этот сальник. Он здесь стоял. И в чем же проблема-то? Такого сальника нет. Есть сальник вот такой. Внутренний диаметр у него такой же, а наружный меньше. Здесь 114, а здесь 100. Поэтому пришлось вытащить вот такую проставку металлическую. Сейчас мы ее сюда вставим. И потом сальник сюда ставим. Вот так вот, если кто-то будет искать такой сальник, могу сразу сказать, что его можно не искать, а сделать вот такую проставку и поставить. Потому что я уже с этим столкнулся. В интернете этого ничего нету. А таких редукторов с блокировкой, их тоже мало. В основном все идут со свободным дифференциалом, без блокировки. Поэтому вот такое